Привет, интернет! Сегодня хотел вам рассказать интересную историю о том, как я поборол такой неприятный скрип, который происходит на лежачих полицейских. Ну, я думаю, что если вы начинаете понимать, про что я говорю, значит, вам это видео будет полезно. Итак, как он появляется, да? Ну, в основном с приходом таких легких похолоданий, морозов. Вы утром заводите машину, начинаете ехать, и на лежачих полицейских, да, когда вы съезжаете с бордюра или на покачивании, автомобиль начинает скрипеть вот в разные стороны, когда покачивается, то есть, ну, начинаете думать, что же это может быть. Да, практически у всех автомобилей вот именно скрип на покачивании — это втулки стабилизаторов. Да, их неудобно менять, дорогостояще, потому что у многих автомобилей нужно скидывать подрамник, но пока вы их не поменяете, этот скрип не пройдет. Он только будет усугубляться, с приходом морозов он вообще будет сильный.